и он не будут будет Прокурор только услышал, конечно. Абсолютно ничего не понятно по-моему, здесь допустить Один микрофон. Один микрофон, может окна закроем, чтобы ты Юрий Иванович, скажите, нас слышно или нет? Слышно? Почему вы не привезли? Почему не привезли? Почему не Юрий Иванович, расскажите, пожалуйста, почему вы не приехали? Почему вас не привезли на заседание? Почему вы по видеоконференции? Люди задают. Люди задают. А вообще меня зовут Сергей Шевчук, злой журналист. Сказали, что недостаточно справок каких-то. Сказали, что каких-то недостаточно справок, что два двое суток был отключен свет и каких-то справок там не предоставили, поэтому вас сюда не привезли. Но если вы будете ходатайствовать, чтобы присутствовать, тогда вас привезут. Мы требуем, чтобы Юрий Иванович присутствовал на заседании. Так, так, может, надо как-то на... Конечно, да, Мы вообще ничего не пишут, его приводят. И мы не слышим вообще, что он говорит, и не он ничего не слышит. Что это такое? Юрій Іванович, можна якось там покрутити мікрофон, бо ми тебе не чуємо. І вона слушається. Не, ну, не а, а Юрий Иванович сюда Я сюда, да? Да, вот можно сюда. Можно туда присесть и вот туда говорить. Вот, Юрий Иванович, здравствуйте. Юрий Иванович, говорили, я интересовалась об этом, в этом восьмом кабинете, почему, вас не, почему вы не будете присутствовать на заседании. мне ответили, что каких то там справок, не собрали справки какие-то. А я говорю, как это не собрали, а что говорят, не ходатайство, чтобы присутствовать. Они говорят, ну двое, двое суток не было света. В связи с этим, я говорю, а ходатайство было от Юрия Ивановича, чтобы присутствовать на суде? Он не должен ну, не Если он, а, мне сказали, если а, вы скажете, что хотите присутствовать на заседании, тогда вас привезут. Если вы сейчас онлайн скажете, что хотите, чтобы присутствовать на заседании, то вас привезут. Не сейчас, что... не а, раз, да. Да, а, да, на следующий раз, а, да. Не, ну не говорила, говорила. меня надо суде сказать. У меня вопрос, а почему это он ты прочь, этот работает какие-то ходатайства? У это, он это просто... вообще ничего не хлопотался. Его не возят, дай, как положено, в, в, в наручниках. Там вот там открывается клон. Вот там. Да, Я так думаю, ну, что хорошо. Да. Да. маленькие. Вот, например, сейчас я разговариваю, я не слышу. Вот а так будет вести суд заседание, я не понимаю. Это вся громкая колонок? Это вся громкость, да? А? И на компьютере Тупи. тоже там внизу на все сделали, да? специально Конечно. что Какая такая обеспечение использовала моя бабушка. Да вот Мы не А что остальное украли? Так мы можем ее использовать, то, что украли, А там крутилок нет на колонках? Альтернатива, это а кто ответственный а это? Да? По как и полиция, выслали, так же да, выдали да, эти удостоверения но... да, поддельные. можно а с, с удовольствием. Хочет а, а судейщик? Да, Причем максимально технический. Почему не Пожалуйста, будь ласка, не заважайте. Шановні, якщо ви будете заважати, проводите судовий розгляд, то я всіх видалю залу судового засідання. Всі, хто заважає, будь ласка, тихенька, тиша, тиша в залі. Судове засідання, оголошується відкритим. Здійснюється розгляд, клопотання. А що прокурор може добре, який подано? Ясно. Так я вам роблю зауваження і попереджаю, що з одного разу, якщо ви ще раз мені будете заважати проводити судове засідання, вас буде буде судове засідання. А Ви зараз представити? У вас посвідчення є сюди? Так, враховуючи те, що зараз зривається судове засідання.

вы понимаете, что надёжная <связано> <дружко, и> ситуация, <таблице> потому что, да, вы провокатор, вы провокатор, а зачем вы это делаете? Вы КПК финали и дали замену кодам, находится, его захватили в пиратстве, понимаете? Орать а не надо, нужно действовать по их законам, это уже кого-то туда вытащили. Сейчас закроются заседания, у вас надёжная ситуация, вы же не думаете, что это происходит? Наши знания про оплату. Наши знания про оплату составить на этот документ, ткнуть их носом. И Юрий Иванович ничуть не тупее, чем мы здесь с вами. Я сказала бы даже больше. Поэтому он и здесь. Я понимаю, это все мы должны озвучить в другом виде. Во время заседания, тем более даже сам, я прошу прощения, я буду да, То есть даже сам адвокат, вы сейчас заметили, как бы должен быть долго. Нет. А скажите, пожалуйста, а есть же ситуация, когда как бы все согласны и прокурор не нужен? Да что клопотание сейчас соблюдать? Здесь он должен быть. Здесь должен быть, да? Yes.

Письменно -так. А, так вот. Вот он сам начинает говорить, что это не так. Представьте, если вы не едите. Он начинает Сразу же попадает Можно дождаться момента, когда он зашел, выяснил ситуацию и будет принято решение. Как раз она, по идее должно принято быть решение, что мы сюда доставили Юрия Ивановича. Тогда будет хорошее. Да, вот, вот, А когда вы пошли выяснять, да, во-первых, первое, вы сделали камень в огород Юрия Ивановича, что он не дееспособный, он вполне дееспособный, он бы этот смог а бы слышно быть, совершенно. Докричался бы. Губами Но бы объяснил, написал бы, то есть понимаете, а -а -а. надо дать возможность, то есть мы фиксируем все, все преступления. Но потом скажут, что здесь люди буйные, и поэтому он будет находиться в СИЗО. Да, да. Все остальные Мы системы. дадим... У меня судья полковник. Ну, а я вам скажу больше. Вот сейчас за мной стоит сказать. мужчина, которого тоже толкали, но он сейчас под следствием. Нападение на судью. А его толкали у меня 8 человек. Только да, а, на, а, это было нападение на судьбу. Вот, пожалуйста. Ну, то есть вам что сейчас если разозлить, он сделает. Вы поймите, это механизм, они его используют. Вот эти все да, люди в форме, это да. все их инструмент. Слушай, вот. сюда мне будет закрыто. Я же говорю, сейчас, он позвонит папе туда, наверх. Вот. И сейчас... Ну, мы... смотрите, сейчас вы говорите такие вещи, что Значит, мы здесь все должны сидеть молча, как... ниже травы да. и я... ничего не сказать. говорить. Ну, подожди. Потому стоять. что более я... спокойно. У вас право сейчас... Наше... Ну, или больше с этим Я уже объяснила, вы меня как вы пришли, на нашу территорию. Мужчина проносит центр. А пока не предусматривается. Я не вижу очередь. Пока, если вас это не надо. Хорошо, я к тому, чтобы обратиться. Вас зовут как-то? А? Давид, Давид, смотрите, вы, наверное, начало моего мессенджера не слышали, да? Ну, я объяснила, что Юрий Иванович уже захвачен пиратами, понимаете? И вот представьте себе, что они разговаривают на китайском. Не затрудняйтесь там не рассказывать, я уже все знаю. И просто я к тому, что не присутствует в э -э Дайте вы возможность за... это увидеть так. Он, он, он судей, будет, я хочу сказать. Ну, так он, наверное, не слепой, зашел я, не Так, так может быть, ему нужно по процедуре, он китаец, вы поняли? Он китаец. Ну, я уже шел. это заметил. Судяна. Судяна. Судяна Судяна так, я, это вы, вы знаете, что, например, охрана, надеюсь, знает, да, что он должен выполнять на, ну, указинки судьи он не выполняет. Вы не подчиняетесь судье, вы помните? Вы можете выполнять только решение суда. Вот когда будет решение суда она просит по поводу этой дамы, тогда письменное. придется выполнять цель. Письменное распоряжение. Хотя бы минимум письменное. Да. Значит, так что мы сейчас попадем в этот э, просак. Вот. Э, давайте мы сейчас... Э,

это выглядит так, как без нового мы уже пробежали. Ну, на на месте, на почтового, там нету на